Как звучит полная версия имени Митяй? Митяй. Митя. Митяй, Митя, Вениамин какой-нибудь. Михаил. Это Виталий, по-моему. Мне только в голову Матвей приходит, но мне кажется, это не то. Нет. Митяй. Михай. Миша, Михаил. Михаил. Да, именно сложно подсказывать крокодилам. Виктор. Нет. Так, ну короткое это Митя. И Митяй это короткое, он не так в паспорте записан. И Митя также. Митя, да, это сокращенно. Нет, не Дмитрий, не Дмитрий. Почему нет? Дмитрий? Я не знаю. Дмитрий. Точно? Да. Не Матвей, Не Дмитрий. не Михаил. Нет. Дмитрий, верно. Да, Дмитрий, это Митяй. да. Ого. Дмитрий. Ого. Дима. Дмитрий. Дмитрий.